Бандит. Ничего, слишком много людей. Ладно. Как это? Буду показывать все скины. Это вообще не получилось. Считай, почти я в жизни. Это типа дай часть себя. Это Апанавис. Этот скин не буду показывать. Перелезана. Раньше убил. Как там? Ака вкус. А мне. Жу-жу-жу-жу. Ой, мифа. А мне. Ой. Что включила? Типа надо на траву лечь. Это вот так вот. Не. Ой. Это котенок только родился. Он ударился. Вот и красная. Понимаю. Понимаю, включилась, нет? Что это вообще? Вот это... Нет, это не вот. Это я себе. Откуда мне вижу? Я не понимаю.
камера, вот. Вот. Не знаю, что это. Как это убрать? О, все убрал. Я не поняла, куда это делся. Короче, ну, я не знаю, видели, нет, но мне кто-то дал какую-то штуку. Я ее куда-то подела. Кошка. Чужица, которая... Вот нормальная кошка. Ус, который не получился. Лебедь. Лошадь. Лягушка. Мальчик. Меня просто мама крыса. Мой внутренний ангел. Короче, увидела там в телефоне. Ой, спасибо. Вау, внутри такая штука. Тема тоже самая. Ой, смотри, какая милая. Я не знаю, кто это, просто в ютубе увидел. Серьезно. Просто решил сделать. Песок. Не знаю, как песка. Прозрачность. Не буду объяснять, что это. Скин скопирован. Шучу, не знаю, что это просто. Ой, откуда у меня это? Когда я на путеострове была, я это на путеострове. Светлые любимые цвета. Качуай. Темнота в траве, ну типа чуть темнее. Не помню, как назвал. Меня же знали. Ой, это я сама взяла. Это мне не давали. Это мне сама взяла. Это тоже точка. А вот это точка. Точка, это тоже точка. Ой, не, Хагивай. Вот Хагивай. Химера. Я не знаю, как крест сделать. YouTube смотрела, не получилось. Девочка, мне. Так что я делала с этим скином? Вы, наверное, просите меня. Вот что, привет. Привет, давай тоже день такие. Нет, я такая, почему они такие? Ты на такая превращаюсь. Мою дочку и такая, типа, жопу. Ну, серьезно, я такая делаю. Ой. Ой. О. Не нравится этот скин, я не хочу в нем ходить. Какой мне скин поставить? Кошку сделаю. Чего ты мне? Нет. Так. Что будете за мной? Я двумя пальцами пишу. Домой не заказывать.
мне ничего не будет. Чай, кофе и приправы. А вы сыр. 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 Прекрасно. Тебе контур убрать не надо. Чего? Чего? Да, ничего. Нет. Это ей. Я думала мне. Раньше все не лагало сильно. Все зеленое было, сейчас не лагает. Не понимаю. Логику понял. А вот, кстати, про логику понял. Вот кошка. А этот не... Ой, кошка. Короче, я не понимаю английский. Не знаю английский, как он... Ой. Я не знаю английский, не знаю, как переключить на русский. Может, это невозможно. Я не помню, сколько у меня есть. Вроде 500, сколько... Ой, какой 700, 800 где-то. Чего знаем? Где яичко? Мне нужно яичко. Начинай камеру. Так, где взять яичко? Где яичко взять? Там у нас. Мне нужно на яичко. Ну сколько игрок понял, нормально скины вроде про. Но у меня нету на голове, понял, просто обычно у меня на голове. А вот. Куда опять камера делась? А вот она. Опять? И мне яички, что ли, все понабрали? Вот яичко, вот несколько яичек. О, месяцу. В смысле? Нет. Сейчас удалим. Нет. Не снимай. Блин, света мне не надо. Не знаю, как видно или нет. Думаю, буду собирать дальше. Я не буду, наверное, потому что я не буду. Где корзина? Ты у них не давай, я все сажу. Хорошо, давай. Где находится лодка? Подожди. А, вот она. Я уже собиралась по этим стрелкам искать. Может, по-моему. Опять что ли?
Мгм. Опять не знаю, получится или нет. Ну, там, короче, очистить надо было. Вот это не могу играть. Вот мы тут не построим. О, качели. Покатаюсь на качели. Нет, не буду. Я уеду. Опять. Короче, извините, как хорошо. Мне опять, наверное, сейчас так вылезет. Вот. Так что извините.